Ну вот как это от вселенной, я обожаю, как она работает. Она знает, на какие кнопочки нажимать. Обожаю, господи, обожаю, как это все работает. Это вселенная. Вот, но меня там вернули с того света. Вот, но там лет в 20, в принципе, мои чувства не изменились. Ну вот, а сейчас перед вами человек, который очень любит жизнь. Всем тем, у кого родители, отношения с родителями вызывают в первую очередь боль, напряжение, страхи, панику и много разных других неприятных эмоций, ребята, это видео для вас. Вот, просто покончить с собой. Настолько тебе плохо. Ну, сделано с любовью в этом мире для нас. На возраст мне пришлось просто заниматься тем, что до сегодняшнего дня перепрошивать свою личность. Какой духовный урок через этого человека пришел в твою жизнь? Это вот эта боль, она будет там сидеть внутри. Таким образом, не позволяйте себе проработать эту родовую программу и выйти совершенно на другой уровень жизни, на другой уровень. Дальше, после того, как вы это сделали, поверьте, вас пробьет на какую-то эмоцию, вы расплачетесь, может быть, вам захочется и пойти себе купить эту булочку с маком, которую вы не могли себе позволить. К этой теме подступиться, как же мне ее записать? Вот хороший он так написал комментарий, даже вектор задал, но вот как вы на эту тему, как вот эту эмоцию обрести? Слеза пошла. Зелененькие доллары хорошо так срезонировали. Привет, дорогие друзья! С вами Ева Рейки. И сегодня мы с вами затронем очень непростую тему. Это видео для тех, кто, когда задумывается, вспоминает своих родителей, маму и папу, и у них первое чувство возникает не чувство теплоты, радости, улыбки, какой-то такой разливающейся теплоты, любви по телу, а у них возникает в теле спазм, страх, боль, все возможные неприятные чувства, воспоминания, и настолько это больно, что даже не хочется даже к этому притрагиваться. Сегодня будет очень личное видео, я сейчас объясню все, что, почему, как и вообще. Ну, а я хочу, знаете, в первую очередь вас поблагодарить, что вы тепло очень приняли мой канал. Вы уже, наверное, поняли, что на этом канале, в принципе, не будет какой-то такой вот темы, да, то есть это, по сути, мой канал, это путешествие по жизни вот человека, как я, индиго, экстрасенс, экстрачувствительного человека, который вот проживает свою жизнь, который строит карьеру, зарабатывает деньги, путешествует, строит семью, любовь, отношения, вообще проживает весь земной опыт с такими необычными, скажем так, настройками. Вот. И здесь, вы знаете, в первую очередь я хочу делиться только хорошим, светлым. И это, видимо, хоть оно может показаться немножко сейчас таким тяжеловатым, тема непростая, вот, но я думаю, что все равно это будет важно. Поэтому всем тем, у кого родители, отношения с родителями вызывают в первую очередь боль, напряжение, страхи, панику и много разных других неприятных эмоций, ребята, это видео для вас. Поэтому оставайтесь на канале. И поехали. И прежде чем начать это видео, я хочу объяснить вообще, почему я решила затронуть эту непростую тему. Я хочу зачитать один комментарий. Я вот здесь вот себе его сейчас сохранила. Сейчас я вам покажу. Я сразу извиняюсь, я сегодня буду в очках. Во-первых, у нас очень белое небо, сегодня дождь, пасмурно, и, наверное, знаете, такой очень правильный момент, чтобы записать такое видео. Вот. Ну, я, честно говоря, перед началом видео, пока я это все просматривала, прорабатывала для себя, это тоже всю эту тему, я всплакнула, поэтому сегодня в очках немножко, ну, вы знаете, какие у меня красивые голубые глаза, поэтому сегодня вот так вот. Значит, друзья, дочитаю вам один очень интересный комментарий. Я ваши комментарии читаю, перечитываю и зачитываю своим домашним, делюсь, восхищаюсь и отвечаю всегда. И вот один комментарий, который в том числе поставил такую, знаете, последнюю точку, почему это видео сейчас я записываю. Небольшая предыстория. Значит, я только что закончил Заманзаде 777. Значит, написала, что я только что закончила смотреть все части о Баку и не могу удержаться от слов восхищения. Я вас благодарю за то, что показали этот город с такой тонченной точки зрения. Гармония, изысканность, роскошь, экстравагантность переплелись в каждом кадре. Это не просто рассказ о месте, это симфония образов и эмоций. Благодарю вас, мне очень приятно. И дальше приписочка, off-topic. Но не могу не отметить, чувствуется, что вы, Ева, человек глубокой духовности. Расскажите, пожалуйста, о вашем духовном наставнике. Видно, что ваше мышление построено на принципах, которые работают как зеркало, отражая и формируя реальность, к которой вы стремитесь. Хотелось бы прикоснуться к этим мыслям и добавить их в свое восприятие мира. Знаете, так классно, это явно писал мужчина, да? И так классно, так тонко человек вот прочувствовал и отметил это, что, ну вот, сейчас я вам объясню, вот этот комментарий был последней точкой к видео, которое я сейчас хочу записать. Я оставлю себе здесь рядом лэптоп, потому что я себе пару заметочек оставила, вы знаете, как обычно, потому что я в потоке все смотрю, и мне так легче.
И, в общем, во-первых, был этот комментарий. Во-вторых, уже завтра, сегодня вторник, вы знаете, по средам выходят у меня такие вот, ну, такие глубокие видео. По субботам у меня влоги, путешествия, красивая жизнь. И так уже сложилось, что в среду более разговорные видео. Так вот, завтра выйдет влог о том, что собаки, ангелы, вообще домашние животные, ангелы, как они влияют на нашу жизнь. И в этом видео я затронула и как-то сама не ожидая этого, рассказала, проговорилась хотя нигде этим не делюсь, не рассказываю, это очень личная для меня тема. Рассказала про отца, затронула, и про то, что он умер от рака несколько лет назад. Вот, фух, сейчас будем плакать, не знаю, как сейчас буду дышать на эту тему вообще. Ну, в общем, друзья, и там я это заговорила. Потом мне в комментариях в нескольких, в Инстаграм мои старые подписчики тоже задали несколько вопросов на эти темы, тоже про отца, про смерть отца и так далее. И вот много-много-много ситуаций, и сегодня утром произошла такая цепочка событий, почему я записываю это видео. Мне нужно было переслать очень большую, несколько тысяч долларов сумму, внезапно, буквально до последнего доллара с моего аккаунта. То есть именно доллара. То есть было это в лирах, в какой-то другой валюте, наверное, это не триггернуло мои травмы, мои страхи. То есть это не значит, что это последние деньги. Но именно, вы знаете, вот ощущение, что ты на своем счету, на том счету, в том банке видишь ноль. Вот. В общем, я отправила, и была определенная там цепочка событий. В общем, меня это триггернуло, мои определенные воспоминания. Воспоминания о том, как я сижу в машине, мне 11 лет, я встречаюсь с папой, с которым я очень давно не виделась после развода родителей. Развод был очень тяжелым. Вот, и встречаемся мы где-то вот на улице, приблизительно вот так же в машине сидим. Он в кожаном черном длинном плаще, у него новая машина «Волга», которую купил, хотя нам нечего есть. Я не могу купить себе на обед даже булочку с маком за 5 копеек, хотя я учусь в платной школе, и все себе могут, дети, это позволить. И много-много-много разных таких вот чувств у меня сейчас возникло, воспоминаний. И я решила это видео записать, обратиться именно к тем, у кого было очень непростое и тяжелое детство. Друзья, я хочу вам сказать одно, что самое главное в этом во всем, я сейчас какие-то свои личные моменты обязательно поделюсь, но я вам просто хочу сказать, что родители вообще, мама, папа, это в целом олицетворение нашей жизни для нас. Поэтому это нормально, что, проживая всю свою жизнь, даже вот там в 40, в 50 лет, даже в 60, до сих пор у вас активизируются какие-то травмы. Это нормально. Вообще, когда вы приходите к психологу или к какому-то человеку, вы знаете, я тоже работаю с людьми, то есть для меня психологи сейчас, понимаете, в современном мире недостаточно глубоко копают, с ними невозможно так глубоко проработать, как это хотелось бы. Вот, так вот, психология все простроена на то, чтобы уже простить, отпустить и так далее. Вы понимаете, пока ты не понял, для чего эта ситуация была в твоей жизни, чему она тебя учит, какой духовный урок через этого человека пришел в твою жизнь, эта боль, она будет там сидеть внутри, потому что все сделано в этом мире для нас с любовью, понимаете? Самые тяжелые ситуации, самые болезненные, они несут в себе самый большой урок. И вы знаете, я могу на эту тему говорить, и считаю, что возможным говорить на эту тему, потому что у меня было одно из самых тяжелых вообще таких детств, юношеств, которые только вообще можно себе представить, для меня были очень тяжелыми. То есть я когда кому-то рассказываю, делюсь, то есть я понимаю, что у кого-то там только так было, только так. А у меня, знаете, такая сборная солянка. Так случилось, потому что я очень старая душа. Это воплощение у меня на Земле, оно последнее, то есть я сейчас пытаюсь доработать все свои программы. Поэтому я себе выбрала такую семью, моя душа выбрала таких родителей, такую семью, где я смогла отхватить просто по полную вообще порцию всех травм, всех ситуаций болезненных, которые только можно вобрать. Вот. И когда я уже вышла во взрослую жизнь, 18 лет, в общем-то, оказалось, что все эти программы, стереотипы, установки, которые у меня с детства, я не говорю про все страхи, панические атаки и так далее, про вот эти вот все моменты. Я говорю даже просто обычные программы, житейские установки какие-то, да, они были несовместимы с жизнью.
То есть программ, установок, которые мне заложили родители, с которыми можно, в принципе, в этом мире выжить, заработать деньги, быть счастливым, радоваться жизни, их практически не было. То есть мне с 18 лет, когда я уже вошла в какой-то более-менее осознанный возраст, мне пришлось просто заниматься тем, что до сегодняшнего дня перепрошивать свою личность постоянно. Потому что как только я этого не делала, я оказывалась просто на грани того, что просто, другого варианта не остановилась, как просто, просто покончить с собой. Настолько тебе плохо. Я думаю, что люди, которые пережили сложные ситуации в детстве, они это поймут, потому что у нас там были и все, и насилие, и алкоголизм, и предательство, и безденежье, и много-много разных ужасных вещей, которые я не хочу просто, я сейчас такими общими словами это описала. В общем, я знаю не понаслышке все эти вещи. Вот, поэтому я, как старая душа, пришла, мне нужно было отработать эту программу по максимуму, поэтому, понимаете, у меня, вот вы скажете, вот там сложно ты все пережила, там какие-то обиды, у меня нету обид, поскольку я уже сейчас 20 лет последние занимаюсь тем, что я, совершенно по-другому смотрю на свою жизнь, я смотрю на это уже с улыбкой, и когда у меня какая-то просто программа поднимается, я тут же ее прорабатываю со слезами или с какими-то эмоциями, это выходит, и все, я иду дальше, уже обновленная, с тем, что я из этой болезненной ситуации извлекла опыт, и я, скажем так, эту программу именно таким образом проработала. Вы понимаете, своих родителей не просто так взять, простить. Вот, к примеру, у вас, мой папа купил себе «Волгу», ходил в кожаном черном плаще, а мне не было на что вообще есть. И я видела, как моя мама просто вообще бьется из сил, чтобы хоть как-то там купить какой-то еды, например, да, прокормить нас с братом. Вот, поэтому это просто такая, знаете, маленькая невинная такой эпизодик, я вам рассказываю из этой ситуации, чтобы вы поняли, да. И вот сегодня, когда у меня со счета я перевела все эти доллары, просто меня это триггернуло, потому что цепочка, я же говорю, сложилась определенная ситуация. Вот я в прошлом видео вспомнила своего отца, и поднялась такая программа, да, потому что страх, да, потому что с детства сложилась вот эта программа, страх остаться без денег. Страх. Хотя у меня никогда с тех пор, как я стала совершеннолетней, у меня не было ни дня, чтобы у меня не было денег. Потому что я очень люблю работать, я работаю, всегда работала. И там машина, в которой я сижу, я тоже себе сама взяла и заработала. Вот. Не папа, не мама, а просто вот я своим трудом, своим талантом взяла за свою жизнь себе постепенно, по копеечке, вот так вот заработала. Это просто к тому, что вот все детство мы жили, да, и у меня тоже сформировался такой программа и страх, что ты можешь остаться не денег, ты можешь остаться в безвыходной ситуации. То есть я помню, все время в детстве жили вот в этом состоянии страха. Все время какая-то неизвестность. И вот это, конечно, со стороны отца предательства, оно очень тяжелое было, да, что я помню, я была в реанимации, у меня было заражение крови, там была тяжелая ситуация, потому что я не хотела жить в такой семье, и я в детстве уже, искала способ уйти из этой жизни. Таким образом, вот, и когда я лежала в больнице, мой отец с любовницей уехал отдыхать, вот, и меня там откачивали, в общем, с трудом, там нашлись какие-то $50 из какой-то заначки, то есть жизнь даже не на что, понимаете, было спасти, то есть настолько вот неправильное было отношение вообще к жизни, к деньгам, к энергии, к ресурсам, в общем, все было, знаете, все было наперекосяк. И вот когда я выросла, мне пришлось все это перепрошивать, и, конечно же, вы можете представить, что обид каких-то было очень много. Сейчас уже обид нету, сейчас просто есть какая-то боль, которую я допроживаю, потому что обиды уже все проработаны. Вот. И самое главное, вы знаете, я хотела сказать самый такой основной нюанс, да, что пока вы, допустим, вот у вас произошла в детстве какая-то ситуация, и вы пытаетесь оправдывать своих родителей, ситуацию, было же так, но он же так не мог. Пока у вас внутри, особенно психологи любят этим грешить, вы знаете, как закрыть немножко так, прикрыть этой газеткой, сказать, да ничего страшного не происходило, как-то так, он же так, это так, дать какое-то ему объяснение. Вы понимаете, что это лишь только загоняет вашу боль вовнутрь, рождает еще большую волну злости, и вы только это просто загоняете внутрь себя. А нужно понять, что прервалась, сейчас, секунду, друзья. В общем, пока вы поощряете какие-то такие моменты своих родителей, которые причинили вам очень сильную боль, вы загоняете этот конфликт внутрь себя, глубже. А нужно понять, что из этой ситуации нужно извлечь какой-то урок. Вот. Поэтому, чтобы не подпитывать этот внутренний конфликт, нужно дать себе вопрос, для чего я дал этому человеку эту роль?
Пока вы, если у вас тяжелая ситуация с мамой, с папой, пока вы, это естественно для ребенка, который очень любит своих родителей, точно так же и я всегда люблю, до сих пор всегда любила, да, он всегда оправдывает поведение своих родителей, поощряет. Поэтому, когда вы вырастаете, у вас продолжаете вы оправдывать какие-то их очень плохие поступки, вы, по сути, усиливаете родовую программу, и вы, по сути, говорите этой родовой программе добро. То есть вы говорите на черное, на черное, вы говорите белое. Да нет, так нормально, это хорошо, я по-прежнему с этим соглашаюсь, я с этим лоялен и так далее. Поэтому этого делать нельзя, потому что пока вы это делаете, вам, с одной стороны, кажется, что вы облегчаете себе. Вы говорите, что не, ну мои родители, ничего страшного, вы так пытаетесь немножко, знаете, так снизить уровень, градус этой боли. Вам кажется, что вы таким образом их прощаете, но это не прощение, это загоняние боли внутрь себя. Поэтому пока вы поощряете их программы, их ошибки, не даете выходу настоящие ваши эмоции, которые вы по-настоящему, взрослый вы, с вашими новыми ценностями, с вашими новыми установками, уже с вашим личным пониманием этого мира. Потому что, например, вот, понимаете, вот раз уж я уже затронула эту тему с раком, с болезнью с моего отца, я буду с вами до конца откровенна, мне очень сложно об этом говорить, но я скажу, когда отец заболел, и первая же у меня реакция была, я поехала в самую дорогую клинику Турции, я обзвонила все самые дорогие частные клиники Бодрума, Медикана, Аджибадем, все самые, то есть где лечение начинается просто в Турции, чтобы с тобой поговорили, там от 20 тысяч долларов. Я сказала: папа, я тебе помогу, конечно, все, давай, вот это, давай, что нужно. Вот, и вы понимаете, то есть, ну, я не буду говорить, как он при этом со мной общался, там, как он продолжал делать все эти вещи, которые он обычно делал, вот, но обращаясь по-прежнему крайне дурно, он считал возможным просить у меня постоянно помощи, спаси меня, помоги мне, и так далее. Ну, давил на меня и такие дочерние чувства. В общем, наверное, вот знаете, прошло уже несколько лет, и я, наверное, жалею о том, что я действительно потратила год своей жизни на то, что... то есть сейчас это был очень дорогой, очень болезненный урок, но я его усвоила. Я его усвоила и хочу с вами им поделиться. На самом деле, то есть отдавать свою любовь, отдавать все свои самые лучшие качества, все, что у вас есть самое лучшее в душе, нужно отдавать только тем людям, которые способны это оценить, которые будут этому благодарны, не которые там это растопчут или выкинут, понимаете? То есть в черную бездну, этот лучик света, понимаете, свой лучик, ну, нет смысла отдавать. Поэтому обязательно нужно вот это вот обмен идти, понимаете, светлыми, добрыми эмоциями. Так вот, давайте вернемся. Пока вы закрываете, прощаете какие-то недостойные поступки своих родителей, а у нас же как нужно беспрекословно уважать своих родителей, беспрекословно любить старших. То, что они творили жуткие вещи, все равно уважение, все равно поклонение. Это неверно, друзья. Это очень старые установки, которые не работают. Знаете почему? Объясню. Вы продолжаете подкармливать эти установки и говорить, что нет, вот так это было, это ничего страшного. Ну так это было, но это же потому что это. Вы таким образом не позволяете себе проработать эту родовую программу и выйти совершенно на другой уровень жизни, на другой уровень развития. Не повторять эту родовую программу, потому что пока вы внутренне с этим соглашаетесь, пока вы внутренне говорите, что ну это ничего страшного, ну и ладно, ну выкинул меня из своей жизни, ну бросил меня на произвол судьбы, ну обижал, ну убил, ну и так далее. Да ничего страшного, он же папа. Или там, это мама. Не работает, друзья. Что нужно сделать, чтобы простить? Наконец-то разорвать эту цепочку родовой программы и выйти из этого круга, и снять со своей души камень, и действительно не нести эту обиду и боль, и чтобы это прощение, настоящее прощение, не просто, знаете, как к психологу ходят, газетку прикладывают, и все. А настоящее глубокое прощение до божественной любви, до божественного такого вот ощущения тепла. Что нужно сделать для этого? Первое – это признать. То есть какая бы у вас ни была эмоция, злость, ненависть, что угодно. Я помню, когда я купила первую машину, я вам рассказывала, что вот это папа сидел, я помню, нам не было даже на что булочку купить, там 5 копеек не было в школу, да, все дети едят, а ты не ешь. Представляете, и так вот из дня в день такие вот моменты. Это для ребенка очень сложно, при том, что я переживала очень много других эмоций. Я не буду вам рассказывать все, что я видела вокруг, но когда у тебя еще вот это вот все еще, плюс ты даже не можешь себе булочку купить, это очень тяжело для ребенка. Просто еды, ты все время голодный. Вот. Это не война, это не какая-то пустыня, это вот обычный мир. Вот. И
Вот я помню, папа пришел в кожаном, длинном, дорогущем черном плаще, причем называл, сколько он там стоил, там $1000, он мне сказал, или там что-то, в новой Волге. Вот, и я сажусь в эту машину, он мне дает вот эту вот купюру $100, и ты понимаешь, что там твоя школа стоит с братом $75 на двоих. А эти $100, они даже там, ну, там школа и чуть-чуть там на еду, а он дал это там на несколько месяцев. И я помню, я купила, когда у меня появилась первая машина, я купила первую машину, я просто села, ну, это уже, знаете, такая ситуация давно, но вот все равно какие-то травмы остаются. Я помню, я села в машину, так сижу, думаю, взяла просто вот факт, и в окно показала наверх, туда, в небеса. Тому, кто мне, в общем-то, тогда эту $100 бумажечку, купюрочку протягивала. Это все потому, что вот сегодня меня, вот я говорю, меня вот триггернула эта ситуация, я решила все это рассказать сегодня. Потому что на аккаунте вдруг у меня именно на долларом, было бы на это на лировом аккаунте, на евро, меня бы это вообще триггернуло. Видите, как во вселенной все выстраивается. Но сегодня именно так произошло, мне нужно было записать эту тему. Так вот, для того, чтобы избавиться, наверное, какой-то каламбур, друзья, ну, видите, это же я вот еще час назад, я тут слеза у меня текла, потому что я все это, знаете, как новая грань открылась. Этой ситуации. И, видимо, нужно было это видео записать, кому-то это нужно будет услышать. Поэтому, если для того, чтобы просить родителей, какие-то такие ситуации закрыть, первое, позволить себе разозлиться. Вот это, покажите факт, скажите просто, да ты козел, я тебя ненавижу. Что вы действительно чувствуете? Не так, что, папа, ты меня очень обижал, но я тебя очень люблю. Выйдите из этой позиции жертвы. По-настоящему, что вы чувствуете? Вам сделали это, что вы чувствуете? В первую очередь, выдайте свою настоящую реакцию. Вы расстроены, вам обидно. Выдайте ее себе, признайте ее для самого себя. Это нужно вам, не кому-то, не психологу, не дяде Ване, себе скажите. Дальше, после того, как вы это сделали, поверьте, вас пробьет на какую-то эмоцию, вы расплачетесь, может быть, вам захочется и пойти себе купить эту булочку с маком, которую вы не могли себе позволить, там еще что-то и так далее. Неважно, сделайте то, что вам нужно. Может быть, вы решите купить себе машину, которую вот перед вами тогда хвастались, а вы не могли себе купить. Не знаю, сделайте то, что вы почувствуете, чтобы вам стало легче. Это первое. Самое главное, третий шаг, это для чего я дал этому человеку эту роль, для чего мой папа со мной так поступил, для чего мне нужно было пережить эту ситуацию, потому что мы сами выбираем ситуацию, в которую попадаем, наша душа. Мы попадаем в определенные семьи, в определенные обстоятельства, чтобы проходить определенные духовные уроки. Поэтому о прощении, понимаете, прощение происходит само собой, когда этот резонанс, когда эта тема закрывается, то есть когда это перестает вас злить, когда это перестает на вас резонировать, а это перестает резонировать только тогда, когда вы понимаете, для чего этот духовный урок, который вы должны были получить, для чего вы его получили. То есть я там, например, вот в этой ситуации для этого. Когда ты это осознаешь, у тебя автоматически конкретно к этой душе, там, к душе моего папы, к моему папе, в принципе, к его фигуре в моей жизни, у меня нету никаких вообще вопросов. Оно просто само по себе уходит. Это прощение происходит автоматически, когда вы замещаете тьму светом, когда вы замещаете все божественной любовью. А божественная любовь — это когда вы понимаете, что все сделано с любовью в этом мире для нас. То есть ничего не делается, нас родители там обижают, или какие-то сложные ситуации в детстве, в жизни. Ничего не происходит просто так. Вы понимаете, все сделано с такой любовью для того, чтобы мы, пройдя эти уроки, стали очень счастливыми, чтобы мы смогли выполнить все свои программы, задачи, максимально себя реализовать. Вот, поэтому, как человек, который еще в 20 лет не хотел жить и искал вообще возможность просто покончить жизнь и уйти из жизни, да, я в 10 лет не хотела жить, я вам сказала, что я уже лежала там, все уже было кома, заражение крови, все, то есть я там, не знаю, как они там все-таки нашли эти $50. Вот. Сегодня видите, как доллары эти триггернули-то, а? Ох, хорошо. Классно, хорошо сегодня так отыграла ситуация. Вчера мне Адель написала в Инстаграме про своего папу, который рано ушел. Потом этот комментарий, потом мне срочно нужно было отправить, помочь там человеку эту большую сумму в долларах, да. И просто, вы знаете, до доллара, это, знаешь, до доллара просто вот, это просто, ну вот как это от вселенной, я обожаю, как она работает. Она знает, на какие кнопочки нажимать, чтобы у тебя сработала именно эта ситуация для тебя, чтобы ты проработал, вытащил это из себя и пошел дальше.
Обожаю, господи, обожаю, как это все работает. Это вселенная, это мир. Вот там в комментарии, да, написал этот прекрасный Заманзаде 777. Я, к сожалению, не знаю имен, но я уважаю анонимность. Я понимаю, что это мир цифровой, поэтому каждый должен оставаться таким именем, как он считает нужным. Да, вот он даже написал, что ваше построено на принципах, которые работают как зеркало. Так и есть, потому что мир отражает нам то, что есть. Поэтому всю тьму заменяем светом, и только тогда происходит это автоматическое прощение. Вы не можете, это против человеческой природы, это чувство самосохранения. Ты не можешь простить человека, который только что тебе возил в сердце, в нож в сердце. Ты можешь... это произойти может только автоматически, когда ты поймешь, для чего. Потому что у всего есть... Обычно вот когда прорабатываешь такую причину, я же работаю с людьми, я же прорабатываю уже много лет. Я сейчас специально взяла не какой-то девочки пример, не какого-то моего там пациента, а свой личный просто, да. Не буду сейчас говорить, для чего мне нужна эта ситуация там с папой и так далее, и так далее. Я уже это много раз прорабатывала. Сегодня просто это было абсолютно для видео. Я проснулась вчера с мыслью, что я прочитала этот комментарий, думаю, ну как же мне к этой теме подступиться? Как же мне ее записать? Вот хороший он так написал комментарий, даже вектор задал. Но вот как вы найти тему? Как вот эту эмоцию обрести? Потому что, чтобы записать, понимаете, видео на какую-то тему такую сложную, нужно эту эмоцию в данный момент чувствовать. Просто так из головы сесть, рассказывать, это очень сложно. Не для меня. Поэтому сегодня эта эмоция возникла, слеза пошла, зелененькие доллары хорошо так срезонировали сегодня. Вот. В общем, друзья, для того, чтобы случилось прощение, нужно пройти процесс осознания, таким образом проработать эту ситуацию. Я занимаюсь этим уже с людьми, я работаю последние 10 лет. То есть первые 10 лет я работала с собой, вот, вы знаете, я мастер рейки, вот, энергия рейки – это чистейшая энергия любви. У меня с энергией рейки все начиналось, она мне помогла очень раскрыть сердечную чакру, потому что у меня сердечная чакра была очень закрыта. Я помню, когда у меня была первая инициация рейки, а неделю сидела на унитазе. Меня просто пронесло меня. То есть у меня высвобождалась куча всяких токсинов, зажимов из организма. Это было очень удивительно. Ну, это помимо, это на физическом плане. Я не говорю помимо того, что происходило вообще внутри в энергетике, в поле. Поэтому любить кого-то, безусловно, можно тогда, когда ты любишь, безусловно, себя. Вот. Для того, чтобы полюбить, безусловно, себя, нужно ежесекундно, ежеминутно смотреть на этот мир глазами любви. С пониманием. А глаза любви – это понимание, что все сделано в этом мире Богом, Вселенной для нас с любовью, для нашего наилучшего развития, существования, чтобы мы были счастливы. Поэтому, если у вас было тяжелое детство, друзья, это все очень классно можно исцелить. Я вот человек, который не хотел жить, в 10 лет попытался таким образом устроить себе самоубийство, отправив себя в больничку с заражением крови, с этим перитонитом и так далее. Вот, но меня там вернули с того света. Вот, но там лет в 20, в принципе, мои чувства не изменились. Ну вот, а сейчас перед вами человек, который очень любит жизнь, обожает ее, готов делиться этим счастьем и радостью настолько, что даже завел YouTube-канал. Вот, инстаграмом немало. Вот. Поэтому, друзья, наши родители – это такие же души, как и мы с вами, которые просто играют определенную роль в нашем жизни. Поэтому, когда вы это поймете, когда вы это прочувствуете, осознаете и поймете все причины, не просто осознать, а поймете каждую причину, для чего, если вы не можете это сделать сами, обратитесь к человеку, к проводнику, который может это сделать. Я умею это делать очень легко, я работала очень много с женщинами последнее время. Вы знаете, после того, как началась корона, я всем объявила, что вагончик уже ушел. Раньше я принимала по 5-6 человек в день, потому что такой был поток проработок. Сейчас я уже потом говорила, девчонки, все, кто уже сел в этот поезд уже тронулся, за ним уже нужно бежать. Если раньше просто поезд останавливался, такой зашел, что-то там сейчас поезд уже в новое время, в новые времена, он уже ушел. И вы меня все спрашиваете, а что такое вообще за новые времена, что это такое за новые измерения, какие-то таинственные слова. Все очень просто, друзья. Это время, где свет преобладает над тьмой, где невозможно скрыть от других и от себя что-либо. Это, знаете, это как вот... комната грязная, вы представляете, вот там куча мусора, да, и ты вдруг открыл в этот темный чулан дверь, туда проник свет, и ты увидел весь вот этот вот ужас, всю эту грязь, все это как противно, неорганизованно, все это подванивает, и ты не можешь на это смотреть. Это то, что сейчас происходит на планете Земля. Это кажется ужасом,
это кажется чем-то не тем, что должно происходить, но это отражение того, что у нас с вами внутри. Поэтому меняемся мы с вами, поменяется и весь мир. Это все зависит от каждого, от каждой души, от каждого человека, который проделывает эту внутреннюю работу. Вот. Ну, в общем, это можно говорить об этом бесконечно, но самая главная тема сегодня, друзья, если у вас было тяжелое детство, поверьте, у вас будет очень счастливое будущее. Вы можете все сделать для этого. Поэтому не храните обиды, не храните злость, трансформируйте их, давайте им место, давайте им время. И не просто делайте вид, что ничего не произошло, ничего страшного не произошло. Дайте этому выход, дайте этому объяснение уже как взрослый человек. И все у вас будет классно. А я с вас целую. С вами была Ева. Будем с вами снова встречаться на этом канале. По средам будут, похоже, уже традиция разговорные видео, а по субботам классные влоги из путешествий, из красивых мест, ну и вообще из всяких разных интересных событий в моей жизни. Пока. Целую. Спасибо вам за то, что вы со мной. Ставьте комментарии, подписывайтесь. Кстати говоря, я знаю, что у меня на моем канале было уникальных посетителей, представляете, 100 тысяч человек. Если бы эти все 100 тысяч человек на меня подписались, о боже, как было бы классно, мне было бы так приятно. Вот. А подписалось там всего-то каких-то 2% из этих людей. Вот. Ну, неважно, все равно, я очень рада всем, кто подписывается, всем, кто остается. Пока, до связи. С вами была Ева. Пока.